Так, я игру запустил, но приставка начала гудеть как истребитель просто. Вы слышите? Это нормально? Нормально вообще? Слышно? Нет, может быть, конечно, это нормально для фатки. Я не знаю. Я на ней не особо играл. А на это именно вообще не играл. Вот только запустил Dead Space. И она уже рычит. Слышите? Как пылесос рычит. Это нормально, может быть, я не знаю. Я уже забыл просто, как она должна рычать. Ой.